Всем привет! Мы приехали на речку Поле. У нас тут в Шатурском районе река Поле есть. Наша река Поле дотекает до самого Каспийского моря. Клязьма, Ока. Коля, а что там Клязьма, Ока, Волга, да? Где? Ну, река Поле. Сначала в Клязьму, потом и куда? Не, вот это река Поле. Ну, я знаю, ну, Коль, не знаю, что это река Поле. Ну, а куда она втекает-то? Клязьму. Клязьма, ну. Доходит, короче, она до Каспийского моря. Вот так вот. Сейчас я вам покажу. Или дальше проедем. Ну вот не хочет муж тут оставаться. А знаете что? Вот тут, видите, вот что происходит. Вот такие вот у нас люди на блюде, блин. Но у меня нет с собой ничего. Я бы, конечно, собрала бы. Перчатки у меня есть, а вот мешков у меня нету. Ну, такие вот свиньи. А вот надо было мешки с собой взять. Что-то я об этом вообще не подумала. Ладно, муж говорит, поехали дальше. Поедем дальше. Ну вот видите, ехали мы и приехали. Дерево упало, сухое дерево свалилось на нашей дороге. Муж большую пилу не взял, маленькая аккумуляторная. Экспериментирует. Говорит, хватит, я не смогу, хватит, не хватит, говорит. Аккумуляторной пилой раскидывает. Она цепь зажимает на дно. А это у нас после мяса, да? А? После мяса на дно, да. Быка убирали, вот распиливали вот ею. Никакой мясной не надо пилы, да, Коль? Не пойдет. Не пойдет. Елки-палки. Вентилятор включился. Поехали. И, ого, на что мы наехали? Не наехали. Выключился мотор. Здесь вот сейчас канал будет. Ой, ну нифига себе, Коль. Ух ты. Вот, все, на месте. Смотри, здесь тоже поставили, да? Ну, я поэтому. Угу. Мы приехали вот на эту полянку. Мы раньше, когда еще жили в квартире до 2009 года, вот, почти до 2010, да, Коль, мы там жили? Вот. В 2009 году летом мы переехали вот в наш дом. Вот, а раньше мы жили в квартире. Вот, потом обменялись на дом с доплатой и переехали в дом. И вот, короче, мы раньше сюда очень часто ездили отдыхать. У кого там дни рождения. Ну, в основном на дни рождения. Коль, здесь даже окопали, Коль. В том году. Обалдеть. Это Рома. Вот. Поставили, видите, здесь для зоны отдыха сделали. Вон, для мусора там. Смотри, а здесь мусора нет. Молодцы какие, да? Ну, валяется вот здесь вот бутылочка. Бочка для мусора. Да чего там бочка-то? Ну, хоть это. Но все равно молодцы, чистенько, да? Здесь, смотри, прям молодцы. Коля сейчас будет костер разводить. Ну, кстати, вот складывают мусор сюда, видите? Здесь тоже сломанная, гнилая доска. Костерик. Костром запахло. Запахло весной. Сейчас пойдет дело. Ага. Ну, Коля, расскажи нам что-нибудь. А что рассказать? Я не знаю. Нечего, значит, сейчас отключу. Что, на речку приехали. Да. Отдохнуть. От коров. Да. Всяких Марусь там, да? Марусь. Что, видишь, подымливает.
Да. Я думала, будет тепло, прям притепло. Я тоже так думал. Вон кирпичей привез на ложу. Мгм. Все как полагается. Ну вот, костер наш разгорелся. Теперь будем ждать. Взяли с собой сарделечки. Сардельки с собой взяли и картошку. Будем запекать картошку. Ну, мясо не стали брать. Что такого думали? Шашлыки можно возле дома сделать. А здесь так, чисто на природу. Ненадолго. Коля удочку делает. Тихонько, Коль. Вот такой вот небольшой пикничок. Это на шампурике. Картошку я положила там, возле костра. Соус взяла. Там огурчик с помидоркой. Ну, чай с лимоном. Коля. Ой. Чаек с лимоном будешь? Будешь чай с лимоном? Да? На. Лимона не пожалела. Держи. Горяченький. Да не, нормально. Ну, ты у нас сладкое почти не ешь. Это я сладкоежка. Костер нормально такой пойдет. Уху варить будем? Из чего? Не поверил, что мы на рыбалку поехали. Хорошо, тихо. Да мы не на рыбалку, мы так отдохнуть. Ты ему сказал на рыбалку? Да. Ну надо его по больному месту. Зайди. Сейчас мы зажарим наши сарделечки. Опа. Забыла хлеб. Ну надо такая. Прям самое главное забыла. Сейчас копчененький, да, на костре. О, с кострецом. Че смеешься? Барбекю. Барбекю. О, красивые какие, да? Смотри, как вторая, смотри, как увеличилась. Фу. Да-да. Уже лопается даже, Коль, вторая сосиска. Ты ее уже не делай на костер, Коль. Так, первую самую делай, а это не старайся не делать. С угольком. Сардельки с угольком. Да все, мне кажется, хватит, Коль. Давай. Ой, горяченькая. Наверное, надо пересесть, да? Да, он на твою сторону. Ну вот, нарушили наше уединение. Вот так вот. Всем пока. Ну, короче, вот. Муж сделал. Все оградил. Вот здесь вот так вот. Здесь вот так вот. Калитку сделал. Спрашивает, нужна ли калитка. Я говорю, ну, конечно. Хотим здесь им на улице сделать воду поросяткам нашим. Потому что там у себя они в комнате в отсеке своем. Коли им надо это таз из-под воды сюда на улицу вытащить. Выбегут, я и вытащу. Ну вот. Вот так вот, видите, у них все время тут сыр. Вот сегодня утром я у них убиралась. Вот опять все сыро.
Они все проливают, воду проливают. Видите, таз постоянно пустой. Постоянно наливаем, постоянно пустой. Вот посмотрите, как они у нас подросли. Вот, муж открыл, не знаю. Никто не выходит. Доску положить пониже. Надо остановить. Давайте, идите, бегайте, купайтесь в земле. Не хотят они выходить. Ну, давайте, идите. Смотрите, у вас тут, у вас тут гуляния сейчас будут. Да и чё по этой досочке, они побоятся по ней идти. Они ж тебе не это, не модели. Ну чё, модельки мои, выходите давайте, я хочу поснимать вас. Ну да, подросли так это, неплохо подросли. Кушают они у нас молочку, сыворотку, бывает молоко им наливаю. Вот. Отруби, зерносмесь, жмыха немножко добавляю. А бывает просто молоко с хлебом делаем, с сухарями. Да они, наверное, не выйдут, Коль, мне кажется. Это надо уходить, наверное. Хрю-хрю, хрю-хрю-хрю. Давайте, давайте, идите сюда. А они сейчас там по кругу у тебя будут бегать и все. Ну чего там вылазить, давайте с кабины. Ну вот одну выкинули сами. Сама я ее взяла прям в руки. И вон в дырку. Не знаю. Но она, по-моему, туда хочет, к ним, Коль. Да что трусливые? Сами они со временем, мне кажется, выходить будут. Землю жрет, Коль. Да. Точно надо от глистов нахер кормить. Смотри, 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 смотри. Надо ее перевернуть, эту доску. Смотри, пить хочет, Коль. Такая девочка подросла тогда, Коль. Была такая малюсенькая, малюсенькая была. Малюсенькая была. Жрут, блин, нет. Надо им витамины, Коль, купить. Молоко, это молоко работает. Не знает, как туда зайти, Коль. Ой, ну ладно, хоть здесь сад, а не там. А то там уже все застали. Хренделя, давайте выходите, давайте. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Копай, смотри. Угу. Сейчас нажрется земли. Ну они все, наверное, жрут, Коль. Все копают, Коль. Корни, наверное, какие-то еще. Хоть ты серит он. Бля, что она там ищет? Не знаю, что они там можешь ищет. Смотри, смотри, свин рыжий выходит, смотри. Потому что она гуляет. Угу. Самому интересно, да? Угу. Ну, что это она гуляет, что ли? Да, смотри, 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 Коль, смотри. Самочка вот. Ага, сам это. Смотри, уже как раскопала. Значит, ты белый. Смотри, смотри, выходит, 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 смотри. Ой, дела, ой. Белый за ним вот
А это уже все. Сейчас весь огород нам тут перероют, картошку посадим, да? И назад их загоним, да, Коль? Закроем, посадим картошку. Вот эти надо лестницу убрать. А вечером надо будет их загнать, да, Коль? Да, они, может, сами... Ну, дверь закрыть надо будет у них, да? Да, ну смотри, она как копает. Да. И эти сейчас тоже копать будут. Смотри, так, ага. Теперь давай, последний остался. Самый большой, самый сраный. Это тоже землю взял. Блин, посмотри, как подросли, да? Да. А он, смотри, он тоже с пятнами, да, рыжий? Да, был-то, да, брали, как пятен не было видно вообще. Ну, вот, смотри, как... Давай уж, уходи. Идет, идет, уговорила, говорит. Ну вот, вышли гулять. А это, смотри, все, сейчас весь огород точно нам перероет. Свет-то, Угу. пахарка. Так-то вроде здесь такого грязи-то нету, да, ничего? Стекло-то не сажал, там. А где стекло? Вон у него. Где? Вон торчит. М, Рыжий-то. Убрать надо, ё-моё. Они будут раскапывать, теперь тут будь здоров. Все, убегает она. Тут у бывшей хозяйки, тут где ни капни, все везде, блядь, банки, херанки железные, под консерв, кирпичи, булыжники, стекло. Рыжий, смотри, как живет землю. Пиздец. Ну вот так вот-то все, теперь будут гулять. Теперь у них там почище будет. И всем привет. А это наши хрюндели. Вот такие вот стали. Ой, да какая уже большая. У кого нос такой грязный? У кого нос такой грязный, а? Так, ладно. Не едят они у нас дробленку. Ни в какую. Все выкидываю. Надоело выкидывать. Сейчас кормлю отруби вот и молочко. Вот сейчас заливаю отруби молоком. Ну как не молоком, это обрат. Вчера сепарировала на сливке, на масло. Вот. И вот сейчас размешаю с отрубями. Отруби едят, а зерно не едят. Мы их набаловали изначально молоко и хлеб. Но молоко я им давала, потому что они малюсенькие были, вы видели, да? Вот. А поэтому давала молоко. Ну, чтобы покрепче были, как говорится. А потом были холода, они маленькие такие были, поэтому кормили молоком. Молоком и хлебом. У нас было хлеба много, нам тут отдавали. Вот, прямо аж по мешку отдавали. Вот, мы их кормили хлеб, молочко, Поди плохо, тюрю-то есть, а. И все, я, видимо, их набалую так, хлеб и молоко, и все. И они теперь все. Они дробленку у меня не едят ни в каком виде, ни замученную, ни не мешанку, ни в сухом виде, никакую не едят. А сейчас они вот видите, вчера все съели. Сейчас вот им заново насыплю. Вот. Так, ну что, товарищи свиньи, сейчас будем есть. Сейчас я, подождите, еще размешаю. Вот, сейчас посмотрим. Жопу мою. Ну вот девочка плохо растет. Я, правда, их еще не проглистовала, их надо глистовать, блин. Все, мы завтра забываем постоянно. То некогда, то забыли. Вот так вот. Мои матушки. Большие какие-то. Посмотрите, как они у нас роют. Блин, так и хочется их запереть и картошку посадить, а. Ну, блин, гулять им тоже надо, конечно. Ну все, всем пока.